Проявить сочувствие. No, I mentioned you might accidentally get supplied, and I meant it. Not allowed to contract mercy at the outpost. Still, a requisition form or two can get lost, and they're not gonna come check. So here you go, just between us. Боевая винтовка, интересно, интересно. Завтрак караванщика охрененно. О, набор оружейника еще круче. В общем, все очень круто. Так, боевая винтовка, урон 15. Посмотрим. М16, что ли? Ну да, похоже на М16, только такая. С деревянной фиговинкой. Или нет, М4. Или какая-то, не знаю, может еще более древняя. Ну, М16, она ж, короче, пластиковая в основном, не знаю. По-моему, в М4 там исправили это, то есть она не полностью из пластика, и там специально напыление какое-то сделали на дуло. Но я больше люблю винтовку ковбоя, хотя боевую, возможно, буду с собой носить. Потому что патрон распространенный, и это не дурно. Хотя нет, все-таки не буду. Лазерный пистолет, откуда он у меня, еще один. А ну-ка, демократизатор. Круто, демократизатор. У меня есть демократизатор. Я могу кого-то им отхуярить. Ой. Ладно, я не хотел таких вещей говорить. Полицейские очки, 3 кожаных рюкзака, но это все на продажу. Да легионы надеются, что вы не сдадитесь. Мне кажется, они такие ебанутые, что им лишь бы всех поубивать. Блин, быстрее уже. О, замечательно. Как же это долго. Тут, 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 тут. Кстати, это новая музыка. Или не новая? Ну, как сказать? По-моему, я ее слышал где-то или в первом Fallout'е на Марипозе. Background? Или где-то там. Девочка, ты странная. У тебя нету ничего, что мне могло бы пригодиться этим. И это странно. Странно, странно, странно. Докторский саквояж пригодился бы. Они всегда нужны. Довольно много патронов. Пачки сигарет. Ну уж нет. Так, ну и давайте поговорим с Кэс, что ли. Looking for trouble? Well, keep those eyes up and turning. Got no time for gawker. All right? No, I'm not all right. Drinking to forget, and it's only getting me mad instead. Whiskey always gets my temper up now more than ever.
Drinking used to cause all sorts of trouble back west. Before I punched enough people, that is. And they learned to lay low when the whiskey hit. Lost my caravan heading north. The driver burned to ash. And they didn't even take the cargo. They just burned that too. My guess is Legion. They're trying to cut NCR supply line. And the Mojave outpost is proof. Got us locked up tighter than a New Vegas virgin. No caravans in, out, and just try arguing with Jackson about it. Roads aren't safe, he says. No shit, you washed out old fuck up. I didn't need a Brotherhood scribe to tell me that. Yeah, he's been with NCR so long, all he can see is the worst outcome of everything. So he doesn't do anything. Jackson won't let me head north. It's not safe. And even though my caravan's gone, my caravan papers are keeping me here. So if you came here for work, my advice? Go find the Crimson Caravan branch south of Vegas. They can help you out. No shit. Drinks on me then. Still, not like I'm going anywhere. Caravan title's still keeping me here, even though it's dead and gone. What? If you're looking to sign on with the caravan? Caravan works up north. Still, if you got a gun, guts, and feeling like going on patrol, might be some of the soldiers around here have work for you. Patrol? Jackson might have something for you if you haven't already spoken. He was looking to try to get troops to clear the north. А, ну уже. I don't know. Seems to be a lot of attack. Yeah, her name's Ghost or something. Fucking scary. Guess it's because you'll never see her till you're NCR and their goddamn nicknames. As if Caesar himself's gonna piss and run if he hears them. Чё, вполне возможно. Anyway, go on and head up. Хорошо, буду беречь. Кстати, это начало довольно-таки интересного квеста, только что с Кэс было. Она такая неплохая девка. Ну, хотя там интересный квест, более интересный, если против нее потом пойти. Но я не буду идти, потому что я отыгрываю роль такого хорошего дядечку. Но я все равно расскажу, что будет, если пойти по другой ветке квеста. Так, теперь мы придем куда-то вот сюда и сложим все, что у нас осталось. Вот раз, два. Два практически новых пистолета. 10-миллиметровые патроны. Ну, 12 штук оставим. Ловкость минус 2, нифига себе. Кожаный рюкзак как сильно влияет. Возможно, с ним не стоит ходить. Билеты сохраним, кому-нибудь продадим, как ни странно это звучит. Но это довольно выгодно.
стелс-бои тоже положим. 20-й. Да, это 20-й. Пачка сигарет. Противопехотные мины. Собачьи шкуры пусть остаются. Так, все. Вот, теперь налегке можно чем-нибудь и заняться. Например, поспать. Давно хотел этим заняться. Howdy. На подстилочке. О, гляньте, как они оказались моментально на моей подстилке. Так, помощь. Малое обезвоживание. Ну, обезвоживание можно лечить и здесь. Hey. То есть не надо даже пить воду. Я так думаю. Или нет? Hello. Провизия, провизия. Неужели здесь нигде нету того, что нам нужно? Есть. К тому же можно бесплатно попить эту радиоактивную водичку. Также можно вот отсюда, из унитаза, водичку попить. Но не советую. Hello. Просто потому, что это слишком жестоко. Так. Ну и дальше, сколько у нас там веса? 187, ни хрена ж себе. Откуда у вас столько веса? Полицейская дубинка, но это всего лишь два веса. Нам нужно избавиться от гораздо большего количества веса. Так что ли сделать? Ну все, теперь мы пойдем. Сколько там веса осталось? 136, уже лучше. Уже гораздо лучше. У меня вообще 50 веса было обычно. Когда я хотел это. Компания «Красный караван» представляет. И кому рассказать? Это типа...